Всем привет, мои дорогие друзья. Hello, my dear friends. Мама. Привет всем. Не хотела говорить, ребята, но скажу. Сегодня такие очень плохие новости. Мой город Прикордонный находится под сильнейшими обстрелами ежесекундными на Харьковщине. Есть погибшие, много раненых это все обычные простые люди. Очень жаль тех людей, которые лупят по обычным мирным людям. А вам не жаль те, кто это делает? Вот мама тоже плачет очень, потому что жалко, ребята, не дома. Вот как многие спрашивают, а ваш дом цел, а ваш дом не цел. Мне не жаль дом, мне жаль людей. Обычных наших людей, которые многие из них даже в другие города никакие не выезжали из села, это обычные бабушки, обычные дедушки, обычные такие, как мы люди, которые занимались огородами, которые даже сейчас под обстрелами себе в огороде лучок садят. Ребята, лук садят. Вы представляете, они ищут тыканку, чтобы лук посадить, а по ним бьют жестоко так. Это просто ужас в современном мире. Бить такими жорстокими, злими людьми, як же так можна. А хочу сказати моїм дорогим українцям лише одне – тримайтеся, навіть якщо когось з нас уб'ють тут чи там душа вона все рівно жива, вона живе і буде дуже довго жити, а особливо душі чистих людей не повинні. Вони і там будуть стежити, щоб усе було добре. Я знаю, що дивляться наші сусіди, другі наші близькі. Дуже велика боль за свою рідну країну, за тих, хто залишився в Україні. І мій внучок теж в землі лежить. Царство мене А ви, друзі, хто живі, кріпіться. красивые петунии, ребята. Посмотрите, как у меня дома. Вот такие красивые петунии я каждый год высаживала у себя дома.